Баки, Иду. Привет. привет. Садись. Давай, наливай, насыпай. Сейчас, киса. Ты что, уже беременная? Нет, у меня просто такое состояние, сочувствие, самочувствие. Вот, спасибо. На здоровье. А то я смотрю, округляешься. Нет, это я просто так, это я задумалась. Ну хорошо. Не, спасибо. На здоровье. Странно, но у людей это счастье, когда дети. А у кошек тоже счастье, кошачьи нафиг, когда дети. Ну и все. Бай тебе, киса. Давай, спасибо. Так что если вдруг, ты спокойно к этому относись. В смысле? Ну, это все нормально. Хорошо, хорошо.